Умные люди всегда учатся на чужих ошибках. Именно поэтому мы для вас подготовили топ-5 ловушек, в которые можно попасть во время ремонта. Первая ловушка, в которую можно попасть при ремонте, это покупка дешевой мебели. Такая покупка может закончиться порчей покрытий, недостаточно устойчивых к воздействию воды, сломанными ручками, отвисающими дверцами и другими неприятностями. Очень важно правильно подобрать отопительное оборудование. В данный момент котел уже висит на стене. Все по проекту, газ подан. И это правильно, потому что в первую очередь надо просчитать в доме первичные коммуникации – газ, электричество, система отопления. А потом уже делаются наружные и внутренние отделочные работы. При настройке котла нужно понимать и учитывать множество факторов, главный из которых – безопасность. Котел настраивается только по месту, потому что газ в доме, давление газа у каждого дома совершенно разное, и нужен специалист сервиса, специальный. Обращаться только в сертифицированные сервисы, а не к соседу, кому-нибудь, который сделал там 15 лет назад у себя дома и якобы все работает. Одной из распространенных ошибок при монтаже сайдинга является то, что монтажники вкручивают саморезы в обрешетку до самого упора. Это ошибка. Дело в том, что материал обладает линейным расширением, и при воздействии высоких или низких температур его свойства изменяются. А следовательно, панели могут трескаться, ломаться и пойти волной. Для того, чтобы этого избежать, при закручивании саморезами панели необходимо оставлять зазор 1,5–2 мм. Золотой прием настоящих мастеров при монтаже сайдинга – закручивать до упора саморез и немного отворачивать его обратно. Также не стоит забывать, саморезы нужно монтировать строго по центру монтажного отверстия, чтобы они не препятствовали легкому смещению панели ни при расширении на жаре, ни при сжатии на морозе. И последнее, но очень важное. Не забывайте оставлять торцевой зазор размером 7–8 мм примерно с каждой стороны в местах примыкания сайдинга к доборным элементам, углам, оконным, соединительным профилям. Главная ловушка, в которую вы можете попасть при установке натяжных потолков – неквалифицированные специалисты. Ловушка – работа с посредниками, а не работа с фирмой. Посредник не занимается никаких гарантийных обязательств, некачественного выполнения работ. В дальнейшем человек теряет свое время и свой бюджет. Мы исправляем некачественно выполненную работу нашим качественным продуктом и в дальнейшем все техобслуживание и гарантии, которые мы даем. Еще одна ошибка – неправильный подбор осветительных приборов. Человек прежде может что-то покупать, не зная, что качественно ли подойдет к этому потолку, либо это не является тем форматом для освещения с натяжным потолком, является для гипсокартона, либо для какого-то пластиковых потолков, которые раньше все используют. Подписывайтесь на наш канал и будьте в курсе новостей проекта.